Ну что ты, расскажи, как тебе Велосипед скрипит, катается? едем чинить. Красиво здесь. Еще кружок сделаю, остановлюсь, а потом, ну, ты пока не выключай. Дорвалась Аня до велосипеда. Дорвалась до велосипеда, говорю. Да, дорвалась. Значит, мы едем чинить. Ну, не знаю, как чинить, смазывать. Дома нету масла, поэтому едем там, где у людей есть. Сидушка вообще такая острая. Такую сидушку, обращайте внимание, когда покупаете, она просто впивается вот этим штырем. Я проехала 5 минут или 10. У меня уже как будто синяки там. Ну, час это вообще нереально ехать там. Фу, хорошо. Сколько велику этому лет уже? А я не помню, сколько лет. А где крылья от него потерялись? Да, а мне кажется, ему на 10, да, не на 10 лет его дарили, Кирилл. У меня такое ощущение. Ну, лет 8 ему, наверное. Ну да, он действительно старый. Тут уже не работает тормоз. Здесь тоже что-то переключатель скоростей не работает. Фу. Ну, в общем, Давай я сразу фоточку сделаю. Так. так что на гостя. И чуть-чуть только у тебя голова чуть-чуть не влезла, не страшно? Не, ну давай, чтобы влезло. Ну так, вроде влезло. Влезло? Вроде да. Сколько уже минут там? 2 минутки. Ну что, ну просто я отдыхаю, но мне так впилось, что я не могу садиться. Приехали на ремонт велосипедов, ну тут прокат, вот в лесопарке, город Харьков, тут куча велосипедов. Но они сказали, ваш велосипед доживает уже последние дни. И говорят, бессмысленно что-то менять, что-то смазывать, что-то ценить, ну, чинить. Ну, действительно, ему уже лет 8. Ну, в общем, будем покупать, значит, новый. Так что теперь делать с ним? Надо покупать ребенку велосипед. А этот что, на металлолом? Он поднял его за сидушку и говорит, такой тяжелый. Сейчас таких велосипедов тяжелых нет. Они все алюминиевые. А эта рама, видишь, вареная, крепкая, стальная. И тут, ну, получается такая именно сталь толстая, мощная. Ну, он удивился, он такой, наверное, таких уже давно нет велосипедов. Что они все алюминиевые, я же говорю, легенькие. А это именно махина такая. Так он на нее, с него прыгал, с бордюров, бордюр вбивался, все колеса кривые, все, а рама вообще, видишь, хоть бы что. Почему он доживает свое? Потому что он уже, ну, запасы засыхали, наверное, там вот эти прокладки или что, которые скрипят. И он, короче, уже, не, я думаю, если разобрать там, я думаю, можно этот скрип устранить, но оно, наверное, уже невыгодно будет этим заниматься. Это полностью его надо перебирать, как бы, ну, а смысл? Ну, это ж по тем ценам за 1000. А сейчас такой уже, я думаю, стоит 1004, наверное, а то и больше, наверное. Не, ну, не знаю. Что ты говоришь? Ну, с другой стороны, он крепче, мне кажется, когда он тяжелый. Ну, где он крепче? Он же не переломается алюминий пополам. Как телега скрипучая прямо.
двоюродному брату купили велосипед на 18 лет за 10 тысяч. Я не знаю, где они купили, в каком-то магазине, говорит, специализированном. Ну, в общем, нужно покупать велосипед. Он, говорит, такой классный, прям вот удовольствие получает. А вот такие цены, да. Ну, хотя если за 5000 велосипеды, ну, на барабашке, на базаре, ну, как бы непонятно, что это за велосипеды. Ну, в общем, нужно идти по магазинам узнавать. Птичка поет хорошо. Сказали, очень тяжелый велосипед, что как танк. Такой железный, мощный. Сейчас таких нету, сейчас делают алюминиевые, легенькие. В общем, он такой, ну да, его если перевести, поднять через дорогу, его не поднимешь. Он очень тяжелый, да? Тормоза задние сломаны. Ты что, задние, передние? Тут- Нет, передние И просто тут говорит, погнуты. что-то выкручено, вот скорость. Это просто он когда падал, он, короче, вот так вот ударился об это и А. согнулся, он не выкрутил. Вот такой просто загнутый. Ну, в общем, они сразу дали диагноз велосипеда. Ну, давай, Ну, едь, чё, я тебя едет сейчас. хорошо, но только у меня единственная вот эта проблема, все остальное у меня не проблема. Потому что она просто вообще, ты видел, какие там сидушки широкие? Ну, он говорит, закончились. Сидушки, говорит, когда появятся, тогда Почем были? обращайтесь. Не знаю. Распродали все мягкие, только такие, типа таких остались. Дорвалась Аня до велосипеда. Маленький ребенок. Вставать не хочет. Да, я еще хочу вам сказать. Ой, сейчас упаду, мамочки. Хочу сейчас сказать, значит, невозможно 60 гривен в час взять в аренду велосипед. 90 гривен 3 часа, а 150 гривен в день кататься. Что значит день, я не понимаю. Ну, наверное, с 8 утра до 8 вечера у них рабочий день. Ну, а так крутяки поприезжали разные состоятельные предприниматели. На Уже- машинах даже люди уже поприезжали. катаются, да, в пятницу. Так, Специально. Кирилл, пойдем отсюда.